Всем привет! Третий день демонтажных работ. Так сейчас все это у нас выглядит. Протянули освещение, запаковали окна в этой части квартиры. Это у нас собрана в мешки стена первого санузла. Там вот видно, валяется кирпич еще. В процессе разбора второй санузел. Тут тоже упаковано все. Продвигаемся в другую часть квартиры постепенно. Вот за 3 дня вдвоем сделали вот такой фронт. Упаковка окон много занимает и сбор кирпича. Но движемся.